Поздравляю, вы стали волшебниками. Работа моя уже, жизнь моя – это хамус. С чего все начиналось? С малых лет какая-то дорога вот странной девочки направляла меня все туда же, кем я стала потом сейчас. Почему называешь себя странной девочкой? Вот так вот торжественно вручила бабушкин хамус. Очень хорошо отзываются именно о нашем хамусе. Играть на хамусе – это очень полезно. Младенец, когда только рождается, он дышит года 2 однозначно только животом. Но какой самый ценный урок ты извлекла из периода работы в Айархан? Именно она меня переделала. Я стала другой. Юлиана Кривошапкина Джурьяне, хамусист, виртуоз мира. В разные годы работала в Государственном театре эстрады, была солисткой этногруппы Айархан. В составе группы представляла культуру народа Саха по всему миру. Лауреат многих международных фестивалей этнической музыки. Преподаватель школы игры на хамусе Джурьяне. Почетный гражданин села Эльгай Сундарского улуса, отличник культуры Республики Саха-Якутия. Юлиана, добрый день. Добрый день. Поймать тебя очень сложно. Перелеты, поездки, участие в различных мероприятиях. Вот буквально ты вчера прилетела. Откуда прилетела? Вчера прилетела из Санкт-Петербурга, презентовала свой новый проект. Акустическая программа с музыкантами театра Ланхо, крымпист Айсен Кыгылбай и Герасим Павлов. На различных инструментах тоже играл. Что-то будет интересное. Да, это очень интересно. Я давно мечтала вот именно в таком составе играть свои песни, хамусные композиции. Ну вот мы при предварительной беседе поговорили с тобой, да, о том, что судьба ли это, выбор ли, и вообще, почему случаются такие истории в твоей жизни? Ты говоришь, это повсеместно, да, что постоянно притягиваешь людей и хорошие истории. Работа моя уже, жизнь моя – это хамус, то есть связано с хамусом. У меня стали открываться вот ворота, то есть дорога открывается на какую-то вот такую волшебную жизнь. Правда. Это правда. Я прям всегда, когда обучаю людей на хамусе играть, всем говорю, поздравляю, вы стали волшебниками. Нынче вы уже будете волшебниками. Потому что это прям правда, как волшебство. Хамус. Прям такие моменты бывают, все. Откуда ни возьми, все прям одно за другим приходит. Ну, какая-то странная жизнь такая. Но подтверждение скажу, как буквально вчера, по-моему, мы получили информацию, то, что заключили договор с Национальным центром медицины, что будут изучать целебные свойства нашего хамуса на организм человека. Чему я очень рада. Я тоже сама вот сегодня тоже только узнала об этом. Вот, и я с радостью буду тоже, хочу участвовать в этом тоже. И как раз-таки именно в эти дни я поняла, осознала, что мне надо хорошую работу сделать, ну, то есть начать уже по поводу хамусной терапии. Поэтому эта новость меня очень сильно обрадовала. Да, прекрасная идея. Да, есть начало, значит. Вот вернемся назад, твое детство. Кто тебя учил играть на хамусе? С чего все начиналось? Я с малых лет, как себя помню, я очень любила петь, какие-то там сочиняла сама, там, концерты устраивала, ну, как многие девочки, да? Моя мама, она учительница якутского языка, литературы и национальной культуры. То есть она учила и петь детишек, журналистике, писать статьи там, и так далее. Потом драм-кружок у нее был, сценарий сама писала, спектакли, прям там монолог, спектакли там групповые, ну, много чего было. Потом даже танцу она обучала. На раскрытие творческого потенциала детей. Да. И 45 лет она работала как педагог, 35 лет она вот именно кружками занималась.
Вот. И благодаря тому, что у меня мама такая талантливая сама, вот, и прям такой фанат обучению детей. Но с 7 лет прям максимально, да, у меня пошла какая-то тяга именно к фольклору, к песне, пению таюк, к народным пениям, к звучаниям хамуса, да. Вот таким странным ребенком я была. В те времена, в советское время, да, надо мной смеялись, да, не понимали, а мне было все равно. И в это время мама смотрела, и один прекрасный день меня взяла за руки. У нас же Сунтарский улус, Кылула Сергей Зверев, Да. его ансамбль именитый, да. Это же у нас в Сунтарском улусе. И именно в составе его ансамбля из Эльгая несколько тоже талантливых молодежи были. И из них двое оставались. Ксения Егоровна Егорова и Николаев Егор Михайлович. Тоже народные певцы, да. Вот мама моя привела сначала к Ксении Егоровне меня, чтобы она меня учила петь таюк. А Ксения Егоровна направила нас к Егору Михайловичу. Вот Егор Михайлович тогда был тоже педагогом, учил детей, даже был директором школы. И он начал мной заниматься, и я очень сильно благодарю моих предков, судьбу Всевышнего за то, что вот так вот с малых лет какая-то дорога вот странной девочки направляла меня все туда же, кем я стала потом сейчас. Почему называешь себя странной девочкой? Ну, я Мне была кажется, тогда странной девочкой, очень да. творческая, очень проявленная. Ну вот с малых лет вот как-то вот оно все выходило с меня, да, вот как-то. В один прекрасный день моя мама, я об этом не знала, позвала меня и вот так вот торжественно вручила бабушкин хамус. И рассказала. К сожалению, я ни одну из бабушек не встретила вживую, но вот именно матери моей мамы, бабушки, да, хамус, я получила в руки в 7 лет. И мама рассказывает, что она всегда, ну, они жили на окраине деревни, и очень много проезжих было, и останавливались, и заходили к ним пить чай. А бабушка всех кормила, поила чаем, и очень любила устраивать перед ними концерт потом. Она и пела, и танцевала, и на хамусе очень любила играть. Вот. Даже было время, когда она, вот в село Кутана, да, в один момент попросили бабушку научить детей на хамусе играть. И как ансамбль вот так вот собрали детей, и бабушка учила. Даже такое было. Как интересно. Хотя... А вообще, как сейчас привить маленьким детям любовь к хамусу? Потому что дети привязаны очень к гаджетам. Вот ты сейчас преподаешь очень, да, не только в Якутии, но и за пределами. Да, максимально стараюсь этим заниматься, потому что это каждому человеку нужно. Играть на хамусе — это очень полезно для души. Это уже многие знают, да? Также для внутреннего состояния и для тела. Хамус вообще для души и тела инструмент. Такой вроде как маленький, да, но он очень полезный не только как музицирование, да, как музыка, но и как физически для здоровья. Очень полезно. Потому что для того, чтобы играть на хамусе, нужно дышать животом. А дыхание животом — это природное дыхание. Младенец, когда только рождается, он дышит года 2 однозначно только животом. Все птички, звери, все тоже дышат животом. И это природное дыхание. Но когда человек дышит животом, то кислорода много поступает вовнутрь и максимально впитывает все наши органы кислородом, тем самым кровообращение убыстряется. И вот. И все тело пробуждается, просыпается. Также работа языка очень много тоже. От языка, работы языка очень много зависит тоже игра на хамусе. И на языке всех наших внутренних органов нервы здесь заканчиваются. Нервное окончание здесь.
Поэтому, если мы заставляем работать язык много, тем самым у нас это уже автоматически получается массаж всех наших внутренних органов. И это тоже очень полезно. То есть, когда играем на хамусе, от кончиков от пальчиков ног до сюда все тело работает. Мы как берем хамус на руки, как ударяем по язычку, все, мы становимся инструментом. И как будет звучать инструмент, это все зависит только от человека, как он будет играть. Во всем мире очень много варгана. И ну, вот, мой опыт тоже как журналиста показывает то, что когда приезжают очень многие гости из разных стран, музыканты, они прям очень хорошо отзываются именно о нашем хамусе. Если даже прессу читают тоже, да, почему они выбирают в большинстве наш якутский хамус? Хамус есть у всех народов по всему миру. Вплоть до Африки, до Америки, до Европы, ну, Азия, Средняя Азия не только. По всему миру. Но, да, я по себе точно знаю, что наш хамус, он по палитре звучания, да, богаче намного всех хамусов. И это правда. И ну, европейские хамусы в основном, да, например, они чисто ритмически мощно звучат. И вот так и техника игры такая же. А вот наш хамус, он и ритмически, конечно, тоже может, да, играть и играет. И мелодичный. Также и мелодично, как поет, Господи, ну это правда. Прям очень богато, мелодично может звучать хамус. Также вот именно та сила, какая-то магия есть в наших хамусах. И я всегда говорю, это благодаря нашим кузнецам народа Саха. У нас же считается издревле тоже то, что шаманы, то есть кузнецы сильнее шаманов. Да. А кто именно для тебя изготавливает хамусы? Вот у меня, я вообще начала с хамуса Ливории Чемчаева, когда в составе Айрхан уже стала работать. Очень были звонкими, очень прям хорошо звучали. Я очень любила его хамусы. Потом со временем 10-й год я так получилось. Ну вот это все неспроста. Каждый раз у меня в жизни разные ситуации, приключения бывают. В 10-м году в нашей семье очень большая трагедия была. Мы, к сожалению, потеряли единственного старшего брата. Ну, я была в страшном шоковом состоянии. И поехала похоронить брата потом. После 9 дней, а я тогда работала, и у меня дочка была. Я уже была без мужа. Если я не буду работать, то кто меня будет кормить, мою дочку? Там, ну, как вот так вот, да? Я тогда работала в театре эстрады. В общем, так получилось, что я потеряла все свои хамусы. Около 20 хамусов. Сумка была потеряна? Да. Ну, в общем, вот в таком состоянии я, к сожалению, оказывается, забыла у кассы, где я покупала кое-что. В торопях ушла, и я потом только вспомнила, вернулась, уже не было. И... В общем, потом я пошла к шаману тогда, на самом деле, и спросила, что делать, как быть, что произошло. Это потому, что я 40 дней, не дождавшись, приехала в город и приехала работать, петь, выступать, играть на хамусе. Но это правда, я прям побоялась, что, видать, я была не права. Это была большая ошибка. К чему он сказал мне: что ты выберешь, железо или человеческое тело? Я говорю, человек. Значит, успокойся. Должна начать с нуля, говорит. Так должно было быть. На самом деле так и случилось. Вот после этой потери я стала искать хамусы,
и встретила именно того мастера, вот его хамусы, с которого начала я свой почерк. Танец рук. Вот эти танцы рук, Очень именно я красиво, начала с его хамусов. Иван Колодезников, Үрüm-Ус. Иван Кононович Колодезников, Үрüm-Ус. К сожалению, его не стало. Сейчас с нами его нет рядом. Но его хамусы — это как скрипка Страдивари. В 2011 году именно этим почерком я стала наравне со своим педагогом Альбиной Михайловной Дегтяревой хамусистом, виртуозом мира. Благодаря хамусам Ивана Кононовича Колодезникова Үрüm-Ус. Вернемся к Айархан. Ты уже упомянула о том, что нужно было случиться этому, да, чтобы ваши пути разошлись, поскольку об этом очень много говорили, и пресса говорила, и вы об этом еще ни разу не давали интервью, это не рассуждали, не комментировали. Но приятно было слышать то, что Альбина Михайловна остается для тебя учителем. Конечно, она единственный педагог по игре на хамусе. Когда вы поняли, что уже нужно уходить и расти самостоятельно? Но да, был вот именно момент, когда я уже понимала, что мне немножко тесно становится. Это в после ансамбле. 5 лет Да, работы. 5 лет я, конечно, очень прям работала максимально. Было очень тяжело, честно говорю. Очень тяжело было расставаться. Что мне, что Альбине Михайловне. И это было не один день, а какой-то период, несколько месяцев, даже год, года. Болезненно. Может быть. Было очень болезненно. Мне и Альбине Михайловне, правда. Вот. Но какой сейчас самый мы ценный понимаем, урок? что- Ну, конечно, да, ты мастерство, опыт там, опыта набралась. Но какой самый ценный урок ты извлекла из периода работы в Айархан? Ну, я вообще раньше, например, да, когда я до Айархана, чисто человечески, у меня характер был совсем другим, например. А как я стала с Альбиной Михайловной? Альбина Михайловна, она же такая дорога, такая вот, Мелодичная, мягкая. вот ее да? умиротворенность, вот ее вот это вот спокойствие, какое-то вот Женственная. да, вот это вот неколебимая какая-то женственность. Ну, именно она меня переделала. Я стала другое. И отношение к жизни и к миру, к людям у меня с тех моментов, как я встретилась с Альбиной Михайловной, стали меняться на 180 градусов. Я очень много о себе открыла благодаря тому, что как мы начали в составе Айархан ездить по разным странам, по всему миру, можно сказать, да. Я очень много увидела разных культур, разных народов. В общем, мировоззрение совсем поменялось у меня благодаря вот встрече с Альбиной Михайловной, как мы стали с ней работать. В Якутии появилось очень много хамусистов, молодых исполнителей. Кого бы ты отметила и у кого есть потенциал развиваться дальше? Из молодых хамусистов очень мне нравится игра Артура Семенова, когда он играет по традиционным манерам. Вот. И на самом деле самый лучший из молодых хамусистов — это Владимир Дормидонтов. Вот он, Интересно. да. На самом деле вот в последнее время его знают больше как блогера, как актера, там, ну, публичного, вот именно такого человека, да, но не как хамусист, может быть. Я очень люблю его игру, и когда он по традиционной манере иногда играет, я там слышу те звуки, которых мы еще не слышали.
такие древние звучания выходят, исходят из звуков Вовы. Это, мне кажется, даже наши, вот даже мы, не то что мы там, взрослые наши, хамусисты даже так не играют иногда, мне кажется. Ну, Значит, в есть нем потенциал. большой потенциал, поэтому моя душа спокойна. Если проанализировать средства массовой информации, больше, ну вот в последнее время, да, тебя больше спрашивает о съемках в сериале Да, да. и о личной жизни, да. Личной жизни мы поговорим об этом и обо всем, да. Но хотелось бы поговорить, как проходили съемки в Турции, поскольку ты сыграла там шаманку, по-моему, да. Да. Как все проходило и как изнутри все это устроено. И расскажи, пожалуйста, о проекте, где ты появилась в тизере, но сам фильм, в самом фильме съемки не с моим продолжились. участием, да, не вышло. Во время короны, когда все дома сидели, и я в том числе, этот период для меня был очень тяжелым. И звонок, значит, моего одного очень хорошего знакомого с Казахстана. Слушай, у меня друг, говорит, сейчас режиссер, снимает сериал в Стамбуле, в Турции. И там очень нужна шаманка. Роль шаманки. Мы видим тебя, говорит. А съемка происходила в кинопавильон Боздахфильм. Корпорация Боздахфильм, где очень большая площадь, и где одновременно несколько сериалов снимаются, исторических, между прочим. Вот. И где Эртугрул, Дирилиш Эртугрул, наверное, многие знают, тоже смотрели в сериал. И этот сериал тоже там снимали. Потом, в это время, когда вот именно меня на другом сериале снимали, происходила съемка Курлуш Осман, тоже сериал, очень известный. Это продолжение Дирилиш Эртугрул. Значит, его сын Курлуш Осман сейчас, это, то есть история османская история, турецкая, да, по заказу президента Турции. И значит, гендиректор этой корпорации, главный режиссер, да, все позвали меня и попросили: Юлиана, возможно ли вы останетесь и можете ли сняться на еще другом сериале? Я говорю, так мне же все равно, в себе думаю, все равно же делать нечего мне дома. И, ну да, могу, было бы очень хорошо. Но я у них спрашиваю, так у вас же, у османцев-то не было шаманов, а кем я там буду-то? Они говорят, ой, что-нибудь придумаем, какая-нибудь странная женщина из леса, что-нибудь такое. Ну, как-то так. В общем, они сняли тизер. Я там месяц была на съемках. Со мной начали уже снимать. Я там вместе на площадке работала с очень известным актером Бурак Асчевит. Я с ним вот наравне, на одной площадке, вместе снималась я. Вот. Он вот в тизере только оставили. Одним словом, второй проект, получается, увидев тебя на съемочной площадке, придумали роль. Они значит, придумали роль, потом позвали и сказали, мы очень любим, ценим ваше творчество, мы вас очень любим, дорожим. В общем, но мы 3 раза меняли сценарий фильма и не смогли, говорят. Потому что, на самом деле, это спецзаказ президента, а президент не очень любит тему шаманизма. Гонорар выплатили? Гонорар, слава богу, оплатили. Это главное. У тебя дочка одна. Да, единственное сокровище, красавица, твое продолжение. Да. И вот из материнства, из родительства, какой ценный урок ты извлекла и что бы ты хотела порекомендовать молодым мамам, вот, пройдя вот этот путь? На самом деле, особо как советчик, не знаю, но
Я была всегда мамой, которая приезжала, уезжала. Потому как выбрала жизнь артиста, который колесит, часто уезжала работать. Но дочка моя с малых лет была такая осознанная, тоже как взрослый человек была, очень серьезная была. И сначала она оставалась, то есть с бабушкой, с дедушкой, с тетей там. Ну а потом она уже стала сама, уже самостоятельно. Мама, я все могу сама. Ну, в общем, как-то так вот. И мне кажется, это ее самостоятельность, наоборот, очень хорошо повлияла на нее. Получается, таких разговоров «мама, тебя не было в моем детстве», вот такого не Нет, было? я, конечно, была всегда с ней рядом, всегда была рядом. Если я даже вдалеке, то я всегда связь держала. Но сейчас, когда я смотрю на нее, она же мама, она прям меня от этого умиляет очень сильно. Она очень такая серьезная мама. Она прям все, ну, не просто так, да, а все прямо... Не поверхностно. Не поверхностно, а прямо очень серьезное. Что питание, что вообще, как спать уложить, как вообще, ну... В общем, очень вот эта хорошая мама. Мне бы у нее научиться, можно сказать. Я прям на нее смотрю, как на маму, на мужа ее, ну как на родителей, да, молодых. Это прям сердце радуется и успокаивается. Ну, вернемся ко второму вопросу, к личному. Очень часто, оказывается, у тебя берут интервью, когда ты встретишь свою половинку, кого-то видишь рядом, ты отвечаешь, что я замужем за творчеством, что моя миссия — это нести культуру в массы, культуру, традицию народа Саха рассказывать другим людям, другим странам. Да? И вот так красиво уходишь от ответа. Но я бы очень хотела сегодня услышать, действительно ли так, да, или все-таки какого ты человека ждешь рядом? Ну, просто предварительно мы поговорили об этом. Я очень надеюсь, что ты здесь тоже расскажешь. Я и была замужем, а потом мы не сошлись с характером, так, ну и молодые были. Мы расстались, но благодарю очень бывшего мужа за то, что вот родилась наша дочка такая, у нас очень хорошая. Потом был момент, когда я встретила одного мужчину, парня, с которым я 4 года с ним жила, но, к сожалению, да, это была мечта, прям работа, дом, он всегда дома. И это прямо мечта каждой девушки, да, можно сказать. Но потому как я часто, опять же, приезжала, в один прекрасный день, ну, в общем, я почувствовала, я поняла, что не он каждый выдержит. даже спать не может уже. Вот человек изнутри себя уже съедал. Ему было, ну, он и ревновал, естественно, но он все держал внутри себя. Я тогда ему сказала: извини, дорогой, к сожалению, да, мы, походу, не можем вместе быть. Хотя он был очень хорошим человеком, да. Но я сейчас что хочу? Я хочу встретить мужчину, естественно, как каждая женщина, да, в любом случае. Да, я мечтаю, я желаю встретить мужчину, но чтобы он меня понимал, чтобы он понимал меня как творческую личность, как человека, который часто может когда угодно улетать, потом прилетать. Может быть, немножко с одной сферы, чтобы должен быть. То ли, если нет, то чтобы меня уважал. Потому что в конечном итоге, мне кажется, ты будешь выбирать все-таки творчество и свой любимый хамус. В любом случае. Без хамуса нет у меня, без хамуса нет моей жизни.
без хамуса нет Джурьяны, Юлианы. Спасибо тебе большое, Юлиана, за столь открытый разговор. Очень много открытий и очень много чувственных слов. И хотелось бы, чтобы все твои желания сбылись непременно. Встретить того самого человека, который понимает и поддерживает тебя, и окрыляет также на творчество. Да. И у тебя прекрасная миссия учить и распространять нашу традиционную культуру, традиции не только среди молодежи, детей Якутии, но и распространять звуки хамуса еще далеко за его пределами. Так что успехов тебе, вдохновения и творчества. Спасибо, спасибо. Мгм.